таких, как я, старух много. Мы вот здесь соберемся, стоим. Как вы считаете, лавочки в остановочных павильонах закрытые они должны быть? Как вот? Закрытые, конечно, от дождя. И тем более, как говорится, и сядешь. Ведь люди же всякие, кто ноги болят, и ну, сам пусть операции. Сегодня в составе Народного фронта мы провели мониторинг остановочных павильонов, пообщались с горожанами, а также гостями нашего города. И, как выяснилось, конечно, общественным транспортом в основном пользуются социальные категории граждан. Это пожилые, семьи с детьми. И в некоторых местах полностью отсутствуют остановочные павильоны. Таким образом, нет возможности людям укрыться от непогоды. Впереди у нас осень. И, соответственно, тем, кто находится, может быть, в болезненном состоянии или плохо себя чувствует, присесть на скамеечку для того, чтобы спокойно ожидать общественный транспорт. Очень бы хотелось, чтобы в преддверии осенних дождей и, соответственно, холодного времени остановочные павильоны все-таки появились. Ну и, конечно же, все горожане знают, что у нас есть в городе такие павильоны, которые служат уже не один десяток лет, и в них очень любят ожидать общественный транспорт наши замечательные жители.